Доброго ранку, друзі, продовжимо нашу програму. Ну і тепер слід поговорити знов ж таки з огляду на нашу метою про те, як не спалити свою шкіру на сонці, як правильно засмагати, і взагалі, що стосується сонців і шкіри, ох. Це проблема тим більше в липні. Саме з цього приводу ми запросили до нас у гості Когана Бориса Григоровича, доктора медичних наук, професора, виконавчого директора, головного лікар одним словом, дерматовенеролог. Дуже багато у вас звань. Доброго ранку. Доброго утро. А як дісталося, ну, начебто рано ж прокидаємося, ні, нічого, нормально. Нічого, пробки об'їхали. Затори на дорогах, як кажуть працівники Державтоінспекції. Пане Борисе, дійсно, літо спекотне видалося. Хоча, знову ж таки, пан Кульбіда каже, що не надто, воно вже спекотне, Рекорди так іноді б'є, але в принципі у 2010 році було значно гірше. Між тим є проблема, а особливо, що стосується липня місяця, найбільш спекотного місяця, як не згорні. Що потрібно робити для того, щоб засмагати правильно? Люди звертаються до вас, мабуть, так, і з опіками, і ви з цим стикаєтеся, мабуть, кожного дня. Тому давайте почнемо з найпершого. Як правильно засмагати на сонці? Ну, Прежде всего, нужно хотіти не згоріти, тому що коли всю зиму вдавливав відпуск і попадає на южний берег Криму або дальнє? Зарубежья, как мы говорим, первый выход на, на пляж, это, наверное, такой серьезный выход, но многие его недооценивают, потому что первое солнце, первые лучи наиболее коварны, поэтому обязательно мы рекомендуем дерматологи, особенно при только начале загара, использовать солнцезащитные средства для этого. Их сейчас большое количество, к сожалению, есть дешевые, которые продаются на всех ларьках, есть те, которые продаются в аптеке, и мы, конечно, рекомендуем, хотя они и немножко кусаются в цене, может быть, но угу. рекомендуем для того, чтобы не было потом мучительно больно, как говорили. Не, ну то есть он все выходит так, я на мосты все я я пишу, я целый день гуляю, засмугав. Нет, есть четкие, равно четкие, же, конечно, четкие правила к, к загару. В первую так, очередь, ну, это то, что загорать нужно не позже 11 часов дня. Mm -hmm. И э, мы проводили такой эксперимент, даже находясь на пляже, э, если вы будете находиться, вы увидите, что людей, которые уходят в 11 с пляжа, очень-очень мало, ну, 1%, наверное. А в основном а все тики вот. приходят. Да, только приходят, да, и только начинают. А здесь большая ошибка. Конечно, ультрафиолет, солнечные лучи, они имеют массу положительных э, эффектов. Но эти эффекты практически все реализуются первые 15 минут. То есть доза первого облучения 15 минут вполне достаточна, чтобы и насытить организм витаминами, и немножко... Витамин D, да? Да, D3, угу. да, витамин. Но, казалось бы, всем ли нужен D3? Уже, наверное, в нашем возрасте, еще более, особенно пожилым людям, D3 уже как-то не очень важен. Хотя... А э, чему? А чем? А что, что он Виталий? Давай ну, это делаем. больше для детей. То есть ага. профилактика рахита, конечно. Ультрафиолет стимулирует. А я тогда вам поверю, вы знаете, да. а старые, что молодые. Вот <laughs> <так>. <laughs> Ну, может быть, Старая, так. что молодые. Знаете, я кажу народу. Значит, четкое правило первое, это то, что до не позже 11 часов и, и, после... и после 4, 16-17. Uh -huh. вот. Это первое. Второе, конечно, нужно использовать солнцезащиту, потому что это не гарантирует то, что вы придете в это время, и, не, и будете просто находиться на солнце, не прикрываясь. А песок отражает ультрафиолет. Да, давайте поворотом засматриваем. Насправде можно не только на прямых солнечных проманях. Да, то есть а, и... а у, у тени можно засматривать, да? Но я знаю, что да, можно. Да, можно. И этот загар будет без ожогов, потому что спектр лучей. Там, если по физике мы вспомним, альфа, бета-лучи, да, ультрафиолетовый, видимый свет. Каждый из них имеет свои биологические особенности. Mm -hmm. И вот, в частности, альфа и бета-лучи наиболее как бы э, имеют и положительные особенности, и отрицательные особенности. В частности, такие вещи, как то, что сейчас тоже напуган весь мир, это образование меланомы, э, такое злокачественного образования, которое практически сегодня занимает 20% из всех кожных злокачественных образований. Э, э, смотрите, и... То есть, фактически, вы так потихоньку тихоньку перешли, да, буквально вкрали в меня наступное запитание, а чем же небезопасно <рес> <рес> а, да. п -п Передозування, п -п перезасмагання. От що воно викликає найперше і на шкірі, і взагалі для людини. Ну, Ви розумієте, з року в год, в общем-то, ці взгляды, наверное, менялись. Якщо ми посмотрим на начало то было признаком дурного тона ходить сильно загорелым. И мы видим фильмы, где специальные просто... да, аристократичний шик. Вот. а потом уже наш пролетарский поэт Маяковский написал: нет на свете лучшей одежи, чем свежесть мускулов, да, и э, бронза кожи. Вот, ну вот там уже другая пошла мода, и так она продолжается до сегодняшнего дня и большинство то людей все понимают, что Шкира... а э, да. то, что э, первое. Это старение кожи преждевременно. Так. То есть тот, кто хочет быть все-таки молодым, он должен правильно загорать и не злоупотреблять. А Солярия можно. А Ой, там меня Морщинка, там, да. будь ласка, да. солнцем обережьте". Да, с солнцем, потому что изменяется коллаген под действием лучей, и наступает, а старение кожи начинается практически когда этого никто не ждет из 17-18 лет. Вот это первое. Второе, то, что появляются пигментные образования на коже, mm -hmm. пигментные пятна даже. И люди начинают уже паниковать, что раз уже пигментное пятно, а сейчас благо э, схема вот эта меланома немножко гипер, гиперболизирована по средствам массовой информации, так. и все бегут уже смотреть, они не злокачественные это образование. А, к сожалению, убрать его, то есть, то есть сделать, сделайте так, доктор приходит, чтобы у меня не образовывались это Там пятна. К сожалению, к сожалению, сделать это может. можно, используя солнцезащиту, опять-таки и правильно загорая. Вот. А в дальнейшем э, мы видим, видим людей, особенно в пожилом возрасте, а сейчас и молодых много, когда появляются эти пигментные пятна, мы называем их лентиго, угу. старческая лентига, э, пигментные небусы, которые могут быть абсолютно нормальными доброкачественными, но они не прибавляют красоты. И, соответственно, при пребывании на Солнце все-таки есть угроза их э, недоброкачественного изменения. Поэтому относиться к этому нужно очень-очень внимательно. Так, добре, ну знову ж таки не рекламуватимемо, можливо, ті е креми, якими потрібно mm. користуватися, але давайте скажемо по іншому: а чи є е народні альтернативні варіанти? А? Ну, трудно представить, что вы пойдете на пляж, например, с банкой сметаны или кефира. Вот. Это уже средства известные, которые мы используем Но, после. у нас, значит, это да. после. Ой, я уже сгорел, и требуется замостить уже да. сметану. Ох, как я пахну. Начинается от самого приятного и заканчивается иногда вещами далеко от приятного. Ну, а все-таки народный застав. Ну, добре, давайте возьмем там до уваги. Мы не вышли там на фрешнебольный пляж. Мы остановились где-то, возможно... Усели и себе э, біля озера и вырешили, ну вот, не хочу. Давайте народным. Вы понимаете, э, конечно, я могу сказать, что то, что все знают, и сметана, и кефир э, могут быть, но солнцезащитные кремы это особые э, препараты, mm -hmm. потому что они сделаны по типу... Мільонам маленьких зеркал, які відражають ультрафіолет. Звісно, нікака сметана і кефір такими свойствами не обладает. Так, от настоящий сонцезащитний крем може бути вигляді як количество каліцтво ну, зеркал. І менше з тим, знаєте, з огляду на цінову політику і на ціни на сметану і кефір, то, мабуть, не варто себе да. все обмачувати сметаною. можливо, буде і дешевше все ж таки да. купити цей крем, який дійсно збереже вашу шкіру. Добре, але між тим. Якщо ви вже так сталося засмагли надто сильно так, і отримали просто проблему, що робити в цьому випадку? Ну, ожоги, можуть, да, ожоги можуть бути різні стапері. При ожогі, найболі, як не парадоксально, хоч і печок, хоч буде жеч, все-таки так. препарати спірту. Uh -huh. вот, для того, чтобы задубить кожу и э, ослабить э, немножко воспалительный процесс. Хотя это вызовет, естественно, сильное жжение. Но можно немножко потерпеть. Ну, а после И как 4? первая, как первая помощь. Спочатку спирт. А далее. Да. А далее есть также целая линейка огромных препаратов, которые применяются после загара. И вот эти после загара средства... Но сметану и после того можно? Вот ценам? там уже сметана, там, там сливки, там, да, а там кефир, там... Жир, чем холоднее. Да. Холь... Вот. Хотя на первых порах жир считается не очень желательным. А вот именно использование, именно использование дубильных веществ в виде отвара дубовой коры, может а -а -а. быть э, спирт э, спиртовый раствор, вот эти. И, а и пан пановорос, скажите мне, будь ласка, э, вот скажите, как взразумить, что вам уже досить? Ну. Это можно почувствовать шкиру, там, вот, когда уже там, уже записано, мне кажется, да? Кожу? Конечно. Потому что есть скрытый период, так, и он так, так, может длиться, вот. Значит, вот тут время. Раньше в советское время, которое мы ругаем, было такое, на пляж, когда выходишь, и говорили, объявляла там медсестра, так. одна биодоза, два би, две так. биодозы. Мы сейчас иногда это слышим, а что это было, Классный. и для чего ну, это разумево. делалось, не никто... знает. Что за Да, какая биодоза? Какая такая, ну, не, не, не дуже приемная. Вот. Но мы говорим, что практически первые 15 минут так. вот человек, основная масса. А далее? Да, а далее может возникнуть, в зависимости от фоточувствительности. Только, У нас шесть а, типов кожи а, есть. в зависимости есть от первой, второй, да. 3, 4, 5. 6. Шесть тіпом на ми относимося та ну, второму, ну, взагалі, третьому три основних в принципі серед європейців. Второй, третій, так. Да, в основному, третій. Четвертий очень рідко, Ну, це практично. Я да. дякую вам, дякую, що завітали до нас у студії за слушні поради для наших глядачів. Дякую. Шановні Спасибо. друзі, нагадую, що в гостях у нас був Борис Коган, доктор медичних наук, професор, дерматовенеролог. Говорили ми звичайно, говорили ми про те, як правильно засмагати, про те. Як вберегти свою шкіру, тож бо пам'ятайте, наші, ну, будемо відверто, найбільше полюбляють засмагати у нас жінки. Шкіра, яка, якщо її довго смажити на соці, даруйте за це слово по відношенню до шкіри, вона починає старіти і з'являються оті морщинки. Ну, як ще вам сказати, Ну, це, мабуть, вас лякатиме найбільше. Усміхайтеся і продовжимо нашу програму.